не множеством картин старинных мастеров. Украсть я всегда желал свою обитель, чтоб суверенно им дивился посетитель, внимая важным суждению знатоков. В простом углу моем, средь медленных трудов, одной картине я желал быть вечно зритель, одной, чтоб на меня с холста, как с облаков. Пречистая наш Божественный Спаситель, она с величием, он с разумом в очах, взирали, короткие, во славе и в лучах. Одни, без ангелов, под пальмой Сиона, исполнилось мои желания, Творец, тебя меня не спаслал, тебя, моя Мадонна, чистейшие прелести, чистейший образец. Thank you.